халтыкинцы, их знает весь мир. А вот имя, что оно значит? Ахал, оазис в Туркменистане. Теке – племя, которое вывело чудо коней и выстояло один на один с судьбой. От берегов Каспия, от большой воды начинаются земли туркменов и кончаются водой. Вот она, Амударья. В древности звали эту реку Джейхун. Верили, она берет начало в раю. Мирно жили на ее берегах многие туркменские племена. Воды и пищи хватало на всех. Но изменила русло Джейхун. С тех пор и зовут ее Амударья, бешеная. Вода ушла не сразу. Еще долго обманчиво сверкали в старом русле озера. Но горькая соль уже напитала их воду, безжизненной коростой сковала землю. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Уже 5 веков здесь узбой, мертвая долина. Ушла вода и увела с собой и достаток, и мир, и согласие. И начали враждовать племена. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. И вот однажды, чтобы выжить, люди племени Теке, привычные к кочевой жизни, двинулись на восток. Ушли, гонимые жаждой. Припадаю с мольбою к тебе, Всеблагой. Пощади, дай дождя, дождя, мой султан. Стражду я, жажду я, горю пред тобой. Пощади, дай дождя, дождя, мой султан. Пред высоким твоим порогом стоим, губ сухих не омыв, молитву творим. Низ пошли урожай страдальцам земным. Пощади, дай дождя, дождя, мой султан. Дай до цели дойти, владыка светил. Старинное предание рассказывает, после долгих скитаний судьба подарила Теке несколько сказочно счастливых лет в урочище Вас.
жестокий сосед, хивинский хан, перекрыл русло реки, которая несла воду в поселение Теке. Шел 17 век. Вождем народа Теке был в те времена Кеймир Кор. Он увел свое племя на поиски новой благодатной земли. И снова они шли и шли, гонимые жаждой. Вряд ли одолеть бы им этот путь, если бы не верблюды. Без них и сегодня в пустыне не проживешь. Покупка верблюда – дело серьезное. Как и много веков назад, когда шумели здесь многоязыкие пестрые базары великого шелкового пути. А тогда, почти 4 столетия назад, караваны Теке двинулись на юг. Где-то ведь есть она, земля обетованная. Жизнь здесь, в предгорьях Балхан, стала еще одной передышкой в скитаниях. И сегодня не забыли люди Теке, как охотились в этих горах их далекие предки. С соколом, с быстроногой тазы, туркменской борзой. Yollarına daxilini ediliyor. Ne bir hatine ma şu vurursun. Hakime tutayım mı? Ondan ediliyor bol verin. Bulmadı bildi bol. Olmadı. Atı doğru. Bu her bir şeşincik verdim, kendi vermedim. O açtır var. Anasını da layt. Evet. Hayır. И остались бы Теке в этих краях. Но людей было много, а воды мало. Она манила, вот, рядом, а оказывалось мираж. Жажда погнала Теке дальше, в Ахал, благодатный оазис. Но на плодородных землях Ахала уже давно жили оседло другие туркменские племена. Самое большое среди них – Емрели. Нужно было заставить их потесниться. Сохранилась легенда. Кеймир Кор подарил емрелинцам верблюдицу с верблюжонком. Доить ее земледельцы Емрели не умели. Кеймир прислал в крепость старую женщину, мол, поможет доить. Она и доила. А сама смотрела, слушала.
Скоро Кемир-Кор знал все о военных силах Емрели и начал теснить их. Емрели отступили. Вроде и не беспомощны были местные племена, но таки без особого труда захватили и Ахал, и другие оазисы. Ни одно племя не хотело помочь другому. Не дружно жили. Вражду между ними разжигали могущественные соседи. Персы, бухарцы, хивинцы. Поодиночке ведь легче расправиться с непокорными. Редко выпадал год, когда не налетали захватчики на земли туркменов, когда удавалось спокойно вырастить и собрать урожай. Только надежда на возрождение помогала народу выжить. В XIX веке вождем Теке был Коушут-хан, политик мудрый и дальновидный. Он первым решился нарушить древний закон, запрещавший выдавать дочерей замуж за иноплеменников. Понимал, породнятся племена, и из врагов станут друзьями. Что может объединить крепче, чем семья? Ничего себе. Прийти в чужой двор и начать его подметать. Невероятно. А вот хозяева не удивляются. Понимают, пришла сваха. Так заведено много веков назад. Aleyküm selam. Tağaman oturun musunuz? Tağam oğlunuz geliniz artık çoğuluk. Bäriga aylanıpsınızla durullaydı. Ay bäriga aylanmalı bollu da. Eşiniz seyirip görünmezden bilseniz olmayamı? Ay kogu dipsiniz aylanan bolsanız. Bizim hiç iyilik et sapmarsınız anarımızdan. Maşgalağınız ağırmaz nesip bolsa. Bu ettiğiniz bize oğlanlardan, gayırlardan, gelinlerden sorar. Tireğinizle bilen tanıştık. Belki yazılan bolsa näme Allah size kömek etsin, bize de kömek yaşlar duşmak için. Oğlu tireğinizle olsa verir. Karınlaşam täzeden atmasar. O solar yalı bolur. Hoş gelipsiniz. Bize tilanınıza köp sağ olun. Durullaydı nani. Вроде бы просто светская беседа. О свадьбе ни слова. Но сваха волнуется. Примут родители невесты Дастархан. Значит, жених им по душе. Не примут. Теперь можно готовиться к свадьбе. Namaz versin, bereket versin, arayı soyluklarına. Allah. Dilap gelenlere de köp sağ olun. İstediğinize iyi olsa amasatayım.
Sağaman bardurlayda salamay. Tağaman Это oturayına da. ответный подарок. Şimdi hatın aylanayın. İnne hatın gelesin elde gelay. Senden oğudamam yok. В доме жениха готовят праздничное угощение. Этим у Теке занимаются только мужчины. Tam takar, getir vermeli. Basım zıkkınlar. Var basım vermeli. Veririm altın. А в доме невесты свои заботы. «20 баранов зарезали к свадебному тою. Какая свадьба без плова?» Так одевали текинских невест и много-много веков назад. Женщины племени Теке никогда не закрывают лица. Только однажды, в день свадьбы. Почему? А вдруг кто-то сглазит невесту на пороге новой жизни, или, не приведи Аллах, злой дух до нее доберется. А это ешмак. Так закусывают платки только замужние женщины. Тоже старинный обычай племени Теке. Встретить свадебную процессию – хорошая примета. Так считают Теке, да и все туркмены. Во время Великого переселения Теке поглотили многие туркменские племена и тем самым спасли от персидского рабства. Кеймир Кор, у которого было всего 20 коней, сумел внушить посланцу повелителя персов Надир-Шаха, что всадников у Теке столько, сколько в мире насекомых. От тех самых 20 коней и пошли прославленные ахалтекинцы. А тогда Надир-Шах предложил текинцам: платите мне дань. Просто в знак уважения, всего ничего, по одному шарику гурт с каждой кибитки. Эти шарики из кислого сыра сушат, а потом берут с собой в дорогу. Для кочевника продукт незаменимый. Но зачем гурт всемогущему шаху? Кеймир понял, проверяет, так ли уж много людей у племени Теке. День и ночь все женщины Теке делали гурт. Послали шаху 40 000 шариков, и он поверил. С тех пор и стали называть текинцев племенем 40 000 кибиток.
не рискнул на Дершах нападать на такой многочисленный народ. Здесь, высоко в горах, живут нахурли. Их-то совсем много. Но именно им, пожалуй, единственным, удалось избежать и поглощения со стороны текинцев, и порабощения со стороны персов. Персы пытались захватить Нахур, но быстро убедились, неприступны нахурские аулы. Таки нападать и не думали. Они ведь уже нашли землю, где им не грозила жажда. Вот и удалось маленькому племени сохранить своеобразие языка, обычаев, культуры. Некоторые ученые утверждают, именно нахурли есть самые чистокровные туркмены. На другие племена влияли иноземные завоеватели, а нахурли как жили, так и живут в своих недоступных горах. Но сами-то нахурли думают иначе. Они уверены, их предками были воины Александра Македонского. Когда рухнула Великая империя, большинство легионеров вернулось на родину, а кое-кто остался. Легенда. Но недавно сюда приезжали ученые из Греции и были потрясены, откуда в языке нахурли так много греческих слов. Так носят тяжести женщины-горянки во многих странах. И в Греции тоже. В Туркменистане такое увидишь только в Нахуре. Это Йовад. Древний обычай взаимной помощи, поддержки. Сегодня соседи копают землю у одного, завтра у другого. Вместе строят дома, собирают урожай. И никто не чувствует себя одиноким, беспомощным перед тяготами жизни. Так и в отношениях между племенами. В одиночку не выжить. Первыми давным-давно это поняли люди племени Теке. Иногда они действовали силой, бывало. Из истории не выкинешь, но именно они помогли объединиться всем, кто называет себя туркменами.
Getireng meneng gaydamang kullidini göreli. Getireng meneng balamango alan saçın öreli. Alan saçı kim olsa tılla veri valalingo. Getireng meneng çağamang gulyalidini görelingo. Allah ne de